он фордик еще хорошенький, девица. Я показываю те, на которых автомобилях даже можно заработать. Вот тут человек, вот тут человек, на этот автомобиль отдал вот этот багажник, полностью был старых запчастей. Все пружины, стойки, тяги, стабилизаторы, что то конечно по двигателю. Все ролики заменил, помпы, все. Он сюда столько-столько добра вложил. Ну себе недавно тут я ему предложил, он купил Volkswagen шестого, 6. Ну, человек же двигается. В эту вложил, а то взял Б6 как никак лучше, чем... Вот смотрите, а Ford Фокус какой, тоже красный. На титану. Смотрите. А что по покраске, Петрович, чем? Ну, по покраске, конечно, там посмотрите, какая сумма. Там трошки поклевочки, сотни uh -huh. минут. Смотрите, какой магнитофон. С камерами. показывает зад, все остальное. Плюс еще этот телефон. Смотрите, какая красота. Смотрите, сколько на нем обслуживает. И всего, смотрите, за 3 800. Плюс уступим. Слезы. Плюс уступим. Это ж, вот такой жигуль, калины, все остальное. Вон тазики по 3000. А ты смотри, какой-то аппарат.